Лады, короче говоря, давайте поговорим еще раз с кем-нибудь. Например, с тобой, парень. Так, содержимое багажника. Точнее, бумажника. Simple question, Mr. Wilkie. I wouldn't know what was in that wallet. I never touched it. Врёшь. We found a steel pipe with blood on it near the car. Do you know anything about it, Mr. Wilkie? No, sir. I went straight for the law when I saw the car was full of blood. Вот сейчас он не врет. Первый раз он, ну, как в предыдущий раз он врал, но я на автомате просто нажал кнопку 1. Ну, я думаю, что он врал. When you saw the blood, was it wet, bright red, or darker, like it is now? Darker, I'd say. Looked dry already. Thank you for your help, Mr. Wilkie. We'll contact your employer if we need anything more from you. If you have to, I guess. I can't really spend no more time over this. Он спер оттуда деньги, ничего другого он не взял, наверное. We're going to notify the wife. You seem to have it under control here. Yeah, I got this. На преступление, на ход, вернее, преступление это никак не повлияет. What have we got? A lot of blood for a blunt force injury. Victim must be in a very bad way. Any sign of the guy? Not unless he's in the trunk of the car. Окей. Шериф. Поехали, напарничек, где-то там. Так, а вот это что такое? Нет, по-моему, там ничего нет тоже. Это у нас катафалк, я так понимаю. Давай, напарник. Давай, напарник. Может, ты как-нибудь за руль сам сядешь? Нет? А. You can drive. Do we know where we're going? Погоди. Посмотрим, куда вообще можно. Спрятанный автомобиль. Это мы здесь, наверное? Нет? А. Это типа тачки открывать. Интересно. Центральное отделение полиции. Место уличного преступления. А это дом Блэка. Окей. Все понятно, ехать больше некуда. Давай, так что за руль, парниш. You drive. You need to go over the case notes. Через весь город тоже. All right. Where to? Переть неохота самому. Я думаю, сейчас вообще игра как бы телепортирует нас сразу же. Да, так оно и есть. Думаю, ничего интересного не случилось бы по дороге все равно. Кроме пары попыток сбить несколько человек, конечно же. Дом Блэка, 11:26 утра. Let's go introduce ourselves. You talk to her, Phelps. I'm no good at this shoulder to cry on stuff. Сопли, может, она его убила. Just a minute. LAPD, Mrs. Black. May we come in? We have some bad news, and we'd rather discuss this in private. I'm Margaret Black. We can discuss this in the living room. Please come in. С чего они вообще взяли, что Блэк сдох? Может, это не он. Машина его... Your husband drives a blue Lincoln, Mrs. Black? That's correct. The car has been found abandoned, and I'm afraid there are signs of foul play. I knew something was wrong when he didn't come home. We believe your husband may be injured. We found a pipe on the scene with blood on it. Oh, no!
Poor Adrian. Does the name InstaHeat mean anything to you, ma'am? Yes, it does. We've just had a new water heater installed. Whereabouts, Mrs. Black? Just outside the kitchen window, at the side of the house. I'd like you to try and stay calm and remember everything that you can about last night. My partner and I are going to take a look around. When you're ready, we're going to have some more questions for you. Is that okay? Of course, officer. Anything to help secure my husband's safety. Well, let's check the place out. Come on. Неужели таинственный убийца — это сантехник, который разъезжает на красной тачке InstaHeat и убивает всех нафиг? Ну, эта игрушка, знаете, скорее всего, фигня какая-то, не имеющая к убийству никакого отношения. А вот это я мог бы уронить спокойно. Уп, уп, сейчас. Нет, нет. Нуп. А вот фотографии могут быть ценные. Но их, к сожалению, видимо, никак нельзя посмотреть. Может быть, это? Подсветить? I don't think so. Да ты никогда не думаешь, я за тебя думаю. Все осмотрим на всякий случай, мало ли там еще. I doubt it. Ну что сомнительного-то? Нет, я не хочу твой этот. Сиди, женщина, сиди. На кухне сиди. Сиди. Посмотреть нельзя? Нельзя. Have a good look around. There's gotta be something in here to go on. Так, газета. Lie down, make yourself comfortable. So, you're a friend of Courtney's? Yes, doctor. He seems very concerned about you. I have these visions. These blinding visions. I can't get them out of my head. My skull, it feels like it's in a vice. I'm going to give you something to calm your nerves. I want to take you on a journey. A journey back. I want you to remember the good things about your past. Occasions that made you laugh. Times that made you smile. И все. Неожиданно все закончилось. Что это? So who brought this home? У Каванова. Бар, Лос-Анджелес, Калифорния. Maybe Adrian was a patron. Aren't I should have an address? Конечно, полицейский архив ПА может оказаться полезным. Чтобы выявить, найдите телефон и позвоните в участок. Ну, это я уже сделал, точнее, нашел телефон. Так, нет, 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 ну нет, ну, ну возьми ты что-нибудь, понятно, он не хочет брать сигаретную пачку. Может, там наркоты, 2 кило в этой сигаретной пачке. Перчатки. Конечно, бутылка, первое, что я посмотрю. Да я не хотел ложку смотреть. И что это за ложка такая, кстати говоря, нечеловеческая. А вот это уже больше интересно. Шпатель. Окей. Телефон. Hello. Operator, give me dispatch. Phelps, 1247. How can I help, detective?
I need an address on a Kavanaugh's bar. Certainly, detective. One moment. Kavanaugh's bar, corner of Aliso and Hewitt, south side of Union Station. Thank you. Фига себе так. Прям вдавил в телефон трубку. А ты здесь все ходишь, ничего найти не можешь. Почитаем, что на холодильнике, если вот возможно, если это холодильник, это не холодильник, это что-то другое, но там, видимо, какой-то список продуктов. На пожрать! А вот это что опять? Опять эта фигня. Здесь уже больше спичек. Хорошо. Везде пепелки с сигаретами. Так, это у нас что? Похоже на аккумулятор для мобильника. Инстахит. Новый автоматический эмалированный газовый нагреватель, видимо, я не знаю. А вот чек. Скорее всего, чек. Клиент компании Instahit Adrian Black. 1.4.47. Водонагреватель. $82.5. Нифига себе. $12. Трубы и сантехнические работы. А кто останавливал? Не написано. Да, именно так и сделаем. А еще бы я выпотрошил этот... пылесос. Мало ли. Итак, водонагреватель Instahit. За $82. Он должен стоять за... Вот он. Видимо. Да вы прикалываетесь, что ли? Они реально прикалываются. Я что, еще и сантехником должен подрабатывать? Тихо. Руку. Ах ты, козел эмалированный. Давай руку куда-нибудь другое место. Вот, наконец-то. Такими темпами я, походу, сдохну здесь. Спасибо. Задачка как раз для дебилов, которые не могут 2 плюс 2 сложить. Они еще и по цветам тут разделены. Для совсем безнадежных. So the pipe missing from Mr. Black's heater is the same one that killed him. Seems like the assailant is a little closer to home. Все, доволен. Наигрался, блин. К соседям сходить может. Секатор какой-то нашел. Видимо, секатор. Optimistic call. Значит, маловероятно, он не звучит по-английски как оптимистик. Понятно, что... Кем они считают оптимистов? Картина. Фотографии. Так, ничего нет. Может быть, сзади рамка как-то подписана, а? Ну, поверни. Я просто не уверен в его поворотах. Потому что он то хочет поворачивать, то не хочет поворачивать. Странный парень, короче говоря. Свет бы включил. Что там в шкафу?